Она мне говорит: Наташа, ты съезди по своей Нике в Чихачево, там батюшки исцеляются, раковые больные, вдруг исцелишься. Это ваш храм? Это я уже сделал сам. И он вам принадлежит? Мне и мой личный, как частный. Либо они считают, что они больны смертельно, боятся уехать, либо им рассказывается что-то про их ближайших родственников, что, допустим, ребенок твой, не знаю, умрет. Грехи-то набирались. Вот сейчас я их все отмаливаю. Оказались они там давно, и ездили они туда еще раньше, в 2019 году. Я их потеряла и выяснила, что они находятся в Чихачево. Их отвозили в Нижний Новгород на какой-то вот мясокомбинат. То есть там привозили свиней забитых. Вот, и там они работали, тушенку перерабатывали. Там был простой аргумент, что ты умрешь, если ты уедешь отсюда, и все. Там никаких аргументов-то не было. Ну, ты умрешь, поэтому хочешь жить, вот оставайся здесь и все. Это хрюшки. Это я их тоже кормила. Им, наверное, с месяц, наверное, полтора. Они кажутся большими, но они такие вот маленькие. Я музыкант, у меня высшее образование, я работала в музыкальной школе, в епархии я работала в Барнаульской, на Регинском отделении. Я заболела тогда в 2012 году серьезным заболеванием, сказали, что неизлечимо. Я поехала, у меня рассеянный склероз неврологический. И я плакала, когда узнала об этом заболевании, что оно неизлечимо, что это я пианист, и я играю, такая бац, у меня рука левая, допустим, плохо двигается. Батюшка сказал, что у меня уже нет рассеянного склероза. Надеюсь, что его нет. Потому что батюшка вот, для исцеления меня, например, не благословил. И перед тем, как сюда ехать, я уже пила их. Отказ от лекарств идет полный. В моем личном случае, в мамином. То есть там даже вплоть там таблетку цитрамона нельзя водичкой святой. А у тебя сейчас какое послушание? У меня сейчас большие. Крюшки были маленькие вначале, потом подростки, а теперь большие. А что ты сделаешь с ними? Я их кормлю. Моем кормушки и укладываем кашу. Они производят продукцию, продается продукция. Люди зарплату не получают, а прибыль, естественно, получают и они, и кто-то к нему приближенный. Ты думаешь, пачке нужны эти свиньи или мясо? Он нужен свинарник или коровник там больше для нас. Именно чтобы у нас был физический труд. Вот, для нас, для исцеления нашего, чтобы мы были не праздны, а трудились. Я попал под это, когда я стоял на службе, там кричал кто-то, женщина, которая деньги собирала, то, что все попадете в ад. Вот. Я человек впечатлительный, и у меня было страшно, например. Он там предсказывает, родственники, погибшие, умершие, где они находятся, и, как правило, там в аду. Вот они все едут туда отмолить свой род. У нас в районе из города начали ездить, и меня там батюшка мой посоветовал поехать сюда. Я тоже болела, духовно болела. То роды идут, эти грехи родственные, они накапливаются, они. Отмаливать надо. Да, отмаливать надо эти грехи все. Они идут на 7 поколений. Вот вас запретили в служении сейчас? Запретили, но Господь не запретил.
Я не подчиняюсь запрету этому. И ихнему приказу. Ну, как венчал, так и буду венчать. Как крестил, так и буду крестить. И таинство будете делать? Буду все совершать. Он, в принципе, там оказался, да, в советское время. Еще там была какая-то деревня уже, на тот момент вымирающая. В 90-е годы, получается, там никого не осталось, остался только он. Но, в общем-то, это недавно разрослось, там, до таких масштабов. 20 лет назад там не было такой мощной общины. Нам приехал Следственный комитет, опросил 40 человек здесь. Ни один человек это не подтвердил. В принципе, он людей не отпускает навсегда от себя. Батюшка, а почему люди болеют? От грехов своих. Живут неправильно, потому что.